Большая шутка. Смотрите, что я вчера выловила из реки. И это не в первый раз. Им нужно быть аккуратней. Вот-вот, пластик очень сильно вредит рекам. Нельзя допустить, чтобы вода стала грязной. Давайте преподадим урок малышам из долины. Давайте раскрасим воду. А это не слишком ли? Нет, это в самый раз. Пойдемте наверх, посмотрим в подзорную трубу на их лица. Хорошо, подшутим. Будет весело. Три подскока. Мы выиграли. Подвиньте и смотри. У меня больше. Моя очередь. Готова увидеть новое изобретение. Летающий камень. Берегись! Нет! Мисси, что ты наделала? Ничего! Почему же вода фиолетовая и пузыри фиолетовые? Пойдемте посмотрим, что с фонтаном. Хэштег фиолетовый, хэштег вода. Вода со вкусом мороженого? Что-то творится с нашим миром. Нужно попросить о помощи Фэнтези. Сердце с крылышками. Я хочу на ту сторону. Раз шагни, два шагни. В мир Фэнтези портал найди. И где все? Дай мне. Там Лала. Бедная Кэти. Посмотри на ее лицо. Такое глупое. Мне нравится шутка с раскрашиванием воды. Это все Фэнтези. Они раскрасили воду и подглядывают за нами в подзорную трубу. Они смеются над нами. Ну ничего, они подшутили над нами, а мы подшутим над ними. Привет! Конни печет кексики. Приходите в долину. Хочу кексики. Эй, мне оставь. Я же не летаю. Куда это вы? Конни, есть кексики. А теперь мы посмотрим и узнаем, кто смеется последним. Попали в первую ловушку. Посмотрим, сейчас она говорит. Оранжевый мне идет. Он оттеняет мои глаза. Вот и во вторую ловушку попались. Конечно, хотя мне хотелось бы быть похожей на ягодку. Нас раскрыли. Послушайте, хватит! Вы заляпали нас красками. Вы раскрасили нашу воду. Это просто шутка. Цвет потом исчезнет. Мы хотели преподать вам урок. Недавно мы нашли пластиковую бутылку в речке. Так делать нельзя. Нужно к воде относиться с любовью. Она важна для людей и животных. Ее чистота – наша общая забота. Шутка вам не удалась. И бутылку мы не бросали. Но ведь кто-то ее бросил. О, опять бутылка. Мы же сказали нет. Я сказала да. Эй, моя бутылочка. Ее же унесла ветром. Спасибо, что нашли ее. Кстати, а что вы празднуете? Спрашиваешь, что празднуем? День красок! Хорошо, хорошо. Простите, признаю, мы немного перестарались. Но в конце все над шуткой посмеялись. Фэнтези Мэджик Тирс! О, какая прелесть! Кто-нибудь объяснит, что это было?